гляньте. Па-па-па. Господа чиновники, когда же вы прекратите... Ладно. Allah это че? 请收看《民视晚间新闻抢先报》。Леша, Леша, ты сейчас... Леша, не надо. Леша, не дай бог. Посмотри, что делают. Ни эти не пускают, ни эти не пускают. Ты совсем, что ли, козел? Ты дурак, что ли, блин? Придурок тоже. Применять оружие! Воздух сначала! Предупредительный! Предупредительный! Стреляй! Стреляй! Стреляй, Серег! Выбегаем! Сидеть! Сидеть, Серег! Падай! Пропусти меня! Стреляй, Серег! Ай-яй-яй-яй-яй, отлично. Нехуй, сука, гнать, бля. Да, согласна. Бам!
потому что там Росстат рисует какую-то свою цифру. Все это вот как-то требует пояснений, уточнений вот на личном примере, потому что 25 тысяч, ну, это действительно это серьезная сумма. Идет, закладывается с точки зрения, чтобы они понимали, что они должны быть образованными людьми. Они, если они хотят... Ты по какой полосе-то шел? Это безусловно, мне очень созвучна ваша логика. Единственное, я как бы вот делаю... Вот вылез, как.